Вы ее купили, она была в таком состоянии обычного, скажем так. Вообще переделали настолько все, что проще было заново построить. Не хочешь посниматься? Можешь даже это видео снять. А у тебя звука нету. Блин, Лех, может ты расскажешь? Так хорошо рассказываешь. Друзья, всем привет! На связи Александр Горбунов. И сегодня мы приехали в поселок Васкино. Это находится в Ленинградской области. И хотел бы рассказать в двух словах об истории дома, где мы сейчас находимся. Дом Алексей со своими родителями купил примерно 10-12 лет назад. Дом был в обычном таком, самом простом состоянии. И на протяжении долгого количества времени он подвергался ремонтам, модернизации, и апгрейдам и улучшениям. И где-то 5 лет назад поставили камин. Вот, это классическая топка Supra. В двух словах расскажу. Это чугунная классическая французская топка. Ее основным преимуществом является то, что ее можно использовать как закрытый, так и открытый очаг. Опускаем стекло, закрываем заслонки, и у нас получается закрытый камин, который можно безопасно использовать в режимах длительного горения. Также можно поднять стекло и наслаждаться открытым огнем. Сзади находится классический барельеф Супры, который они используют на своих топках классической модели. Данная облицовка сделана по индивидуальному заказу. Нижняя полка и боковые сделаны из мрамора крема Марфин, а горизонтальные части из камня Имперадор Дарк. Верхний термокороб зашпаклеван декоративной штукатуркой по типу караед. Вот, данный камин легко и быстро может отопить это помещение, он быстро нагревается. Ну и, собственно говоря, хотелось бы спросить у Алексея, как вообще пользуется ли он камином, что он ему дает и вообще нужен ли камин для загородного дома. Всем здравствуйте. Да, камином пользуемся, не в зависимости от того, какое время года. То есть тепло, холодно, абсолютно без разницы, потому что самая главная задача не только отопить дом, но и получить удовольствие от открытого огня. Ты сказал про барельеф, да, который сзади. Он, конечно, очень подкупает так. Он придает какой-то такой шарм, может быть, старины, что-то такое, знаешь. Ну и такие еще, это что, как ограждения такие сделаны. Защитные быки. Защитные быки. Уютный, теплый, со своими функциями великолепно справляется. Скажи, пожалуйста, вообще, как вот по энергетике и в плане расслабления, зачем ты едешь на дачу, да, и что ты получаешь, приезжая на дачу, топишь ли баню, камин, и что, какие эмоции испытываешь от огня вообще? Это самое главное, потому что, приезжаешь же за уютом, теплом, комфортом, все-таки огонь, это, расслабляющее такое действие оказывается. Ты на него смотришь, допустим, ты смотришь телевизор, да, там что-нибудь, реклама пошла, ты бас, внимание на огонь перевел, и все, получил удовольствие. Ну и вообще, когда приезжаешь в весенние-осенние, зимние периоды, то есть в доме все равно же прохладно, нету основного отопления, батарей? Нет, вообще здесь отопления нет, все отапливается только камином, отапливается как этот этаж, так и второй этаж, комната плюс коридор. В принципе, в зимнее время, прям в холодное время, нужно где-то 2-3 часа, чтобы нагрелось весь дом. Единственное, что нужно протопить подольше, потому что нужно, чтобы стены впитали тепло, чтобы все нагрелось. Ну и плюс, когда приезжаешь, то есть все равно нагреваешь сначала вот это, наверное, пространство, где находишься. Ты сначала нагреваешь камин, он уже по какой функции работает. То есть ты закрыл дверцу, закрыл заслонку, и у тебя тепло пошло сразу в решетки, да, и на второй этаж в том числе. То есть ты сначала здесь открыто нагреваешь, чтобы у тебя нагрелся металл, а у тебя нагревается комната здесь, ты пока здесь находишься. Через, наверное, часа 2, ты просто закрываешь заслонку, оставляешь буквально на полчаса, и все, у тебя там верхний этаж уже прям, сильно нагревается хорошо. То есть, приезжая зимой с компаниями друзей, ты не чувствуешь дискомфорта? Благодаря камину этот дискомфорт полностью улетучивается. Даже если бы было какое-то отопление, камин, где еще, как не в камине, можно открытый огонь увидеть в доме?
А важно ли вообще, чтобы огонь был большой и панорамный? Потому что сейчас много есть, знаешь, печей, каминов, кирпичных печей, ну, где вот небольшие стеклышки, да? И важно ли, чтобы было большое окно и чтобы была возможность наблюдать его как на открытой очаг? Ну, опять же, здесь как бы от желаний и возможностей, но для меня вот прям вот это вот идеально. Считаешь ли ты, что камин является основным центральным элементом интерьера дома? Элементом интерьера не знаю, а главным дополнительным фактором, наверное, является, потому что все-таки он приковывает и создает вот этот вот комфорт, вот, ну, вот прям после которого ты расслабляешься, то есть визуально ты видишь огонь, ты слышишь огонь, треск вот этот, понимаешь, поэтому как бы это же все природные такие явления, которые у тебя как бы находятся рядом с тобой. Я думаю, что это кайфово, это кайфово. А там уже каждый сам решает, кому что. Я люблю огонь. Но советуешь ли ты людям, кто еще строит дом, либо собирается строить дом, чтобы они рассматривали для себя вообще установку печки, либо камина? Ну, во-первых, с функциональной точки зрения, да, если у вас нет отапливания, это обязательно. Второе, это уже как бы эстетически. То есть, ну, каждый сам пускай выбирает, вот, но я говорю, как бы, мне кайфово. То есть, и много кому кайфово. Ну, приезжают друзья, вот как они? Да, они все любят камин, конечно, обожают с удовольствием там подкидывать. Поэтому дрова горят на ура. Приезжая в гости, надо брать с собой дров. Ну, нет, слава богу, с этим-то угощаем, как бы. Вот. Но расход не маленький, не маленький. Вот. А я когда вот еду на объект и всегда проезжая дома, смотрю, есть ли труба или нету. Потому что когда на доме нету трубы, ну вот, он как-то, он какой-то, да, дом какой-то, ну вот неживой, вот, ну вот в моем представлении, это как пятый элемент, то есть что-то вот, он как-то его вдыхает в него жизнь. Поэтому благодарим тебя за обратную связь. Спасибо большое, вот, благодарим, что есть такие отличные люди.